Знай, разлучница, судьба, не помеха нам с тобою. Беда. Что там во второй строфе? Затаскуешь только ты, как горы и набы сосны, и вернусь к тебе я снова. Чихая хорошее имя. Посмотри, это твоя карточка. Первая строфа этой карточки начинается с яркая чихая. Эту карточку ты можешь взять, когда слышишь свое имя, потому что я запомнил ее как твою. Ладно, у меня получится! Доброе утро! О? О! Завтра все устроят тебе бойкот. И ладно. И я тоже, я серьезно. Говорю же, ну и ладно. Перестанешь яшкаться с чужаком, и мы перестанем тебя игнорировать. Мне и так хорошо. Лучше перестаньте игнорировать Ватаю. Почему ты на его стороне? А ты почему такой злюка? Этого оборванца и деревенщину уважать не за что. Есть за что. Есть за что. Ватая сможет всех здесь уделать в каруту. Да? Я ни одну карточку не дам забрать. Пожалеешь? Давай устроим поединок на наступающем турнире по каруте. Если кто-то возьмет у тебя хоть карту, мы с тобой до самого выпуска общаться не будем. Хоть это безрассудная пари, но было так здорово. До сих пор у меня не было мечты, к которой я бы стремилась. Старалась стать лучшей из лучших. Яркая чихая. Строфа вторая. Алая вода. Берег на Невы, распустился цветом лес посреди зимы. Весна пришла. Эй, а чего никто не двигается? Это просто вступительный стих. Вступительный? Соревнование начинается с чтения стихов, которых нет в сотне. А затем начинается само соревнование. Это есть в буклете. Длинные перья хвостовые королевского фазана. Да! Давай, Тайчи! Слишком просто. Ты сможешь победить! Не расслабляйся! Как те ночи голубые провела, что я одна. Далее состоится первый раунд состязаний второй группы. Участников просим пройти на татами. Молодец, Тайчи, проще простого. Следующий матч, наверное, будет такой же ерундой. Правда ведь? Правда будет глупо, если он продует в первом же круге. Увидишь, поймешь.
подобно лодочнику. Ух ты! Что это было? Эй, видели, как Ватая играл? Ага, это было круто. Справится ли Таичи? Конечно, справится. Все у него получится. К тому же, если он проиграет, то от мамы влетит. Да, ему нужно победить любой ценой, если он не хочет неприятностей. Не думаешь же ты, что он в сухую проиграет? Ты просто непобедим, Ватая! Такими темпами у тебя будет чистая победа! Но ты все-таки смогла взять у меня одну карточку. Мне просто повезло. Вовсе нет. У тебя чутье настоящего игрока. Чутье игрока? Эй! Угощаю! Скажи спасибо! Таичи! Чего ты? Она не отравленная. Нет. Спасибо тебе. Слушай, Таичи, ты чего творишь? Сам виноват. Блин, о чем он думал? Прости, у меня нет с собой платка. Можешь вытереть лицо рукавом? Нет, ничего. Да ладно тебе. Ну... Тогда, может, этим местом? Нет, правда, не надо. Тогда, может, этим? Говорю же, не надо. А может, тогда вот этим? Я не хочу, чтобы ты мочила свою одежду. Все нормально, ну все нормально же. Если я как следует разгонюсь, она высохнет в момент. Странно. Что такое? Мои очки. А? Таичи! Не видел очки Ватаи? Не видел. Так ведь? Ага. Да. А, вот как. Зрение без очков 003. Аясе очки припрятал. Скорее всего, Машима. Таичи, может, и эгоист, но не такой злюка. Как и я. А теперь давайте начнем финальный матч. Я обязательно найду твои очки. Подожди. Тебе что, правда надо так наклоняться, чтобы их прочесть? Думаешь, сможешь этим оправдать свое поражение? Уговор прежний. Если я забираю твою карточку, ты проиграл. Берег на Нивы распустился цветом лес посреди зимы. Весна пришла, и цвет увидела она. Горная река. Просто молниеносно. Напугал меня. Да что с ним? Я думал, он ничего не видит. Желаю я Не может быть. волны. Он запомнил, где находится каждая карточка? И жизнь моя не значит ничего. Пока уловки. О, Ватая, это не та карточка. Искусных слов дурман тебе верну. Молодец, Таичи! Пора отыгрываться! Карточки
Перемешали? Где же она? Машима взял еще карточку! Молодец, Машима! Борись! Отлично! Он взял! Класс, Машима! Не проиграй этому чужаку! Ватая неудачник! Это тебе за то, что хвастался, что лучше всех в каруте! Сделай его, Машима! Сделай его! Давай! Так его! Учитель! Можно? Я выступлю вместо Ватаи! Я сыграю вместо Ватаи! Что ты такое говоришь? Аэсе нельзя вмешиваться в матч! Но, учитель! Ватая потерял свои очки! Я же его первая ученица! Ну, очков у него и правда нет. Я не против. Чихая заметно слабее. Спасибо! Но Чи запомнила только треть стихов. Справится ли она? Ради Ваты я выиграю этот матч. Нет. Не ради него. Я хочу одолеть Тайчи. Знаю. Ты что делаешь? Двумя руками нельзя. В каком они были порядке? Ты просто неуправляемая. Правда же, когда я играла против Ватаи, главным для меня было броситься в бой. С первых слов первой строфы. Проще говоря, мне лишь нужно прокручивать в голове первые слова каждого стиха. Смысл стиха не имеет значения, если она прочтет карточку, которую я не вспомню. Я сброшу карточки, на которые посмотрит Тайчи. Это подло, Чихая. Ведь это не запрещено, учитель. Правилами это допускается, если карточку выводят из игровой зоны. А у этой девочки есть стиль. Вторая строфа, пока снегом не укроет. Не проиграй, сосредоточься на его движениях. Взяла! Почему она настолько серьезна? Неужели она делает все это ради него? Ради этого неудачника? Взяла! Да что с тобой, Тайчи? Смотри, не продуй! Соберись уже в кучу! Правильно. Соберись. Чи взяла карточку! Осталась только одна. Только одна. Только одна. А? Не может быть. Я не узнаю ни одной из этих карточек. Что же делать? Именно так я ее вижу. Именно так я ее вижу. Яркая Чихая. Это же яркая и бурная. Вот как! Игрок в карту видит мир. Получилось! Чемпионом 6-го класса становится Аэсе Чихая из класса 6-1. Блин, как же так? Да кому какое дело до Каруты? Было очень весело с тобой сыграть. Карута, это так весело! Но это было бы совсем
совсем другое дело, если бы ты играл против Аты. Он станет настоящим мастером. Эта победа делает тебя настоящей королевой, Аясе. Королевой? Это звание присуждают сильнейшему игроку девушки. Королева. Лучший игрок в Японии. Лучший игрок во всем мире. Я верю, что у тебя настоящий талант в каруте. Грамота по каруте начальной школы, Аяса Чихая. Алло, мама! Знаешь, сегодня был турнир по каруте. У нас на это нет времени. Сейчас у нас дома менеджер, который заинтересовался твоей сестрой. Что, правда? Наверное, увидел ее на конкурсе красоты. Давай скорее домой. Сегодня устроим настоящий пир. Закатим вечеринку в честь твоей сестры. Сегодня был турнир по каруте. Блин, давай скорее, мама. Чихая? Ого, сестрица! Здорово! А сегодня я была на турнире по каруте. Каруте? Скука, отстой. До скорого. Как ты мог проиграть девчонке? Я ведь записывала все твои матчи. Теперь твоему отцу я этого показать не смогу. Простите. Не имеет значения, умеешь ли ты играть в каруту или нет. Но если будешь проигрывать, в турнирах участвовать больше не будешь. Ты ведь отличник и спортсмен. Сосредоточься на том, где ты можешь победить. Чего? Ты ж меня победила, чё такая кислая? А вот и нет. Что это за звук? А? Не слышал, что ли? Громко бамкнула. О, снова. Звук? О, слышу. Видишь? Ну, у тебя и слух. Хотела бы я родиться с более полезным талантом. Была бы отличницей или спортсменкой, как ты. Верно сказано, таким уж я уродился. Зато кое-кто сделал карточки, чтобы выучить сотни поэтов. Не рассказывай никому, подумают еще, что я неудачник. Все равно я тебе проиграл. Разве стыдно проигрывать в честной битве? Я так думаю. Хоть тебя никто не похвалил за успехи в каруте. Мне нужны ему очки. Или карточки. Он все видит. Что ты тут делаешь один? Так любишь играть в каруту? Я снова поищу твои очки. Эй, Чихая! Здесь куча ворон. Одна из них могла утащить очки, ведь они блестящие. Пойду проверю за школой. Аясе! Аясе, все хорошо. Не надо. Я должна их найти. Найти очки воды. Я хочу помочь ему играть в каруту. Аясе! Я нашел их в коридоре. Нет. Я их украл. Здесь их нет. Ай, простите. Не рассказывай, Чихае. Я не хочу, чтобы она меня ненавидела.
Машима, ты что? Трус? Трус. Ты трус? Но... Я тебя понимаю. И здесь их нет. Да сколько тут вороньих гнезд? Чихая! Я нашел свои очки! Эй, где же ты? Аяса, Чихая! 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 Ась! И тогда я поняла. Этой зимой для себя открою я самое дорогое в своей жизни. Продолжение следует. Перевод на русский Chainsaw Шум из Зеррак. Текст читали Ника Ленина и Анкорд. Отдельное спасибо, Нео. Видео предназначено для бесплатного домашнего ознакомительного просмотра. Сайт anidab.com. Релиз не для продажи. 変わってゆくなんて思いもしない